Ну, вот она красавица, кулоны счастья. Вон такие. Вон красотка. Красотка. Вон аж круглая. Круглая становится. Красотка. Смотрите, такой. И вон какой. Вон красавчик. Красивый куст. Какая красавица. Лесная земляника. Королева ягод и полей. Видите, какая красотка. Большая какая. Вообще. Прелесть. Ням-ням-ням-ням. И маленькая ромашка. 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 Забираем ее. Вон еще растет. Вон здоровая. Вон здоровая. Вон. Вот она. Сейчас мы к ней подойдем. Сейчас вон ту сорвем. Вот такие по пути. Вон какой. Вон какой. Лесная земляничка. Красота. Дождик сегодня маленький идет. А у нас вон какие ягодки. Вон какие они красивые. Вот она вообще, видите, какая красавица. Вон они какая. В траве прячется. О, краса. Вон какая среди ромашка выросла. Ромашка. Среди ромашка. Вон какая здоровая. Красотулька. Здоровая красота. Здоровая красота. А тут вьюнок. Вон какие. Вон какие кони растут в траве-то. Вон они. Вон они какие здоровые. Вообще. О, сравнить-то вообще. Вон какой ягод. Ягод вообще. Здоровый ягод. Ну. Видите. Там еще их вон сколько. Вон и вон. Все, собираем их. Собирай меня скорей, увози за 100 морей. Люби меня везде, я ведь красная уже. Собирай меня скорей. О, вон какой. Это королевская. Королевская лесная земляничка. Вон она какая. Красотка. Забирай меня скорей, увози за 100 морей. Я ведь красная уже. Красавица. Россыпи красавицы. А какая она. Красивая. Девчонка. Милая те. Ромашки. Красотка. Вот так можно. Ой, какие красавицы. Мила, это тебе. Аж на 4 штучки у меня растет. От новости бычка. Да? Какая она здоровая. Какая она. И пустырник вот он. Вот пустырник. Как он выглядит. Тоже целебная трава. Угу, пустырничек. Так
Какое у него соцветие выглядит. Такой вот. Листочки вот такие. Пустырники. Ромашки. Какие красоточки. Вот под ромашками, смотрите. Пустырник. Ромашки, вон какие здоровые. Красотки. Вон какая она. Смотри. Вон какая красотка. И земляника какая. Под пустырником. Вообще засыпная. Вон, видите. С ума сойти. Вон какие ягодища. Здоровые красотки. Здоровые ягоды. Вон как сколько ее. С кустик отогнем мы этот. Вон сколько. Засыпная. Земляничка лесная. О. Вот сколько ее. Красотки. Ромашки. Ну, можно покатать. Любит, не любит, любит. Любит, не любит. Любит, не любит, любит, не любит. О, красота какая, посмотрите. Голубые облака по полуночной вышине. Пусть бегут, они бегут и уходят. Ну да, красотка. Вот какие кулоны. Кулончики. Оп. Давай домой. Домой, домой, домой. О, вкусненько. Вкуснятина какая. Вот какая красотка. Ох, какой здоровый. Здоровый вообще. Ягод. Ягод здоровый. Он какой. Ну-ка, угощайтесь. Вон красота какая. Аж лопнула вся. Вон она. Ням-ням. Ням-ням-ка. Ням-ням. Ням-ням. Вон какая красота растет тут. Вон. Такая здоровая. Вон она. Собираем ее.
траве. Вон какая она вообще рясная. Не рясная, а крупная. Не так ее много, но зато она крупная. Вон они, вон они. Вон, идем туда. Вон. Видите, вон ничего нет. Оп. Смотрите, какая красота. Так, эти соберем. Тут вон какая вон. Вон красота. Красота вообще. Какая крупная. Собираем сразу. Ой, какая кулоны счастья. Вот тут действительно королева так королева. Королевна всем королев. Ой, какая она вообще. Ой, ой, какая. Ой, какая. Ой, земляничка. Ведь кругленькая, все и хватает. Красотки. Угу. Такая штука. Ну, тут вон какая, как Виктория уже. Как Виктория, здоровая. Низкая. Красота. Как Виктория. И тут тоже. Ну, все. Ну, давайте соберем, посмотрим, сравним, как они у нас там будут выглядеть. Ягодины. Так. Внизу еще не упали. Внизу упали. Ну, горсточка, наверное, будет нормальная. Но, ох, какая красотка. Красоточка. Так. Оп. Зацепился что-то маленько. Не прошло у меня. Ну ладно. Тут еще две. Ничего себе. О, вон какая. Видите, как крупная, как Виктория уже. Такая здоровая. Вон, даже ноготь мало. Ладно, вот так вот. Вот эта крупняцкая самая лесная земляничка. Видите, какая. О, ноготь маленький. Вот какая. О, как налитая. Да, вот она какая. Видите, насколько это больше. 3 раза, наверное. Какая красотка. Лесная земляничка. Королевна. Королевишна. Какая здоровая. Вон она же. Вон перезрелая же. Красотка. Вот она какая. Сейчас вместе соберем туда. Так, идите, да. Вот она какая. Вон какая здоровая. Красавка. На открытой местности без травки выросла вон какая здоровая. Просто гигантская земляничка. Сейчас мы ее соберем. Королевишну нашу. Так, сюда. Вот там еще одну ягодку зацепим. И вот тут еще 2 ягодки зацепим. Ага. И посмотрим. О! Вон какая здоровяка. Выросла. Ладно, высыпаем. Вот, наверное, королевишна. Среди королев-то вот она. Вот тут лежит. Вот она, здоровая какая. Ну, королевишна. Да, утонуть можно в этой ягоде. Утонуть. О, какая вообще. Тут вообще какой-то здоровый. Такой вот красивая вот такая ягодка. Вот она какая красавица.
что они в сказке сказать и не пел, а писать. О, краса. Травки никакой, а ягодка вон какая. Красотка. Растет. Красоточка. Сейчас это. Прятается у нас. Эх, красотища. Это и есть Шалаев. Это рай. О, какие громадины. Просто супер ягода. Супер королева. Да, вот сейчас положим их. Вон они как смотрятся. Вон супер королевская ягода. Вот это супер. Видите? Даже снукать где-то. Даже больше. Вон она. Снукать. Королева, королева. Да. Лесная. Смотрите, какая она крупная. Вон какая красотка. Величиной уже почти не то, что с Викторию, а уже с клубнику почти что. Вон она. Какая она. Вон какая здоровая. Ох. Ох. Царица. Царица ягод. Вот так, иди сюда. Иди сюда. Сейчас мы ее подбираем быстренько. Там вот еще внизу вижу ягодку одну. О! Вот она какая красотка. Вот она. Угощайтесь. Вот она. Вон ромашки какие. Земляничка в ромашках. Ну да. Ну какая здоровяк. Здоровенная. Да, с другими ягодами не сравнить. Вон какая. Вон какая классная. Облака какие красивые. Не знаю, что за сорта такие. Ну, вот какой-то сорт, видите, земляники. Земляничный сорт. Ну, вот такой они, вот какие-то ягоды вот такие. Видите, они круглые. Круглые, здоровые. Просто какие-то вот такие здоровые. То ли все ей тут хватает, то ли что, непонятно. Вот видите, она какая. Угу, красотка. И здоровая, вон она. Вот этот получается. Видите, какая. Сейчас наснимаем. Действительно королевская какая-то, вон. Видите, какая она. Если это простая, ну вот такая земляничка, вот. А это вон какая. Под ноготь здоровенная. Ух, какая красотка. Ну, видите, какая она. Просто большой бадабум. Не просто большой, а очень огромный бадабум. Вон она какая здоровая. Просто вообще какая-то круглая вся. Видите? Видно, тут ей влаги все хватает. Вот она такая здоровая растет. Вон какая красавица. Вон какая красотка. Ну, давайте посылаем их. Вот тут сейчас я. Так. Вон какая. Ох, красивая. Красивая девочка. О, красота, да. И да и только. Да. Вот душница. Для женщин очень полезна. Но ни в коем случае нельзя ее принимать. Из нее чай беременным женщинам. Вот такая красотка, вон она. Вот она. Вот они листики, видите, какие? Вот какая красотка. А тут вообще пустырник. Вон как растет. Какой хороший, рясный. Рясный красавец. Пустырник. Какой вкус красивый. Шумит лес. Шумит.
дичь летает. Мишка туда утащил свою дичь, вот он там летает теперь. Такой здоровый. Ага. Вот к нам прилетела. Вот какой. Красавец. Ага. Что-то не видно его стало. С той стороне полянки тоже там остатки Мишкиной добычи. А Мишка ее, чтобы спрятать, утащил, отворонул в ту сторону. И там теперь они летают здоровые. Ну а мы собирать будем свою маленькую королеву. Ласкать ее будем руками. Вот она какая красотка. Вот какая красота. Прелесть. Ягода, ягода, забирай меня скорей, увози за 100 морей. Я ведь красная уже, забирай меня скорей, увози за 100 морей. Я ведь красная уже. Собирай меня скорей, увози за 100 морей и ищи меня везде, я ведь красная уже. Собирай меня скорей, увози за 100 морей и ищи меня везде, я ведь красная уже. Вот так вот. Конечно, будем искать королевишну. Красотка. Нежности поддаваться. Не хотит нежностям поддаваться. Мышка. О, средство. Вот если нажгли вот такие угли, обязательно положите их в стельки, чтобы ноги у вас всегда были, как в детском тальке будет. Вообще прелесть. Вот эту зола и пепел, вот это все насыпьте себе в сапог, в стелечки, и ноги будут у вас всегда свежие. У нас вот такой дымокурчик. Тут у нас ниша. Тут вот тут добыча лежит. Поэтому, чтобы нам слишком не беспокоиться, и, как говорится, было меньше комаров, мы разожгли вот такой дымокурчик, что не противоречит нашим законам тайги, что если от меня пахнет дымом, то я тут хозяин. То есть меня нужно бояться как огня. И оно обычно среди животных, если вы их не загнали в угол, срабатывает. Вот такая штука. Всем рекомендую так делать, чтобы стать действительно хозяином. Не пользуйтесь репеллентами, нет. По дымам постояли, маленько разожгли, стелечки, золы насыпали. То есть вы тогда станете настоящим хозяином. А так медведь встретит вас, он не поймет просто. Скажет, что это будет за вами наблюдать, а так ему сразу будет ясно. И он, Мишка, прекрасно знает, медведь с огнем не шутит. Вот такая вот штука. Милины ромашки. А под ногой вон уже. Ходим, землянику точно в лесу. Елки-моталки. А тут куст вот душница. Смотрите какой. Ой, какая прелесть, какой аромат. Какая прелесть. Вот какой он. Дядя Мишка бродит. Ага. Мишоу! Мишоу! Облака, белокрылые лошадки. Облака, что мчитесь без оглядки. Вы на небо посмотрите на облака. А что красиво. Вот сколько у нас ведерко все наполняется.
Да, лесная, видите, какая, вон какая она красотка. Вот она какая, солнышко. Солнышко. Какая красавица. Лесная. Красиво. Душница тут. Дрогаш. Сколько ее. Красотки. Ням-ням-ням. О, земляничный ус какой. Вот какой маленький. Маленький. Маленький усики. Ага. Вот какой. Вот такую ягодку дает. Тонкий ус. Вот какая красота. Земляники. Вот какие они. Красотки. Красивый вид. Облака. Красивый вид. Красивая поляна. О, какой. Да. Не знаете, такой затравка. Его растет. Вот еще один такой. Видите, какой. Листочек. Деловой парень. Деловой парень. Да, травка какая-то. Непонятное что такое. Да. Это растение. Красивые облака. Сына, его отношения. О, земляника. Вот какая красавица. Ага. Так, нам надо осторожненько. Так. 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 Так.
Тик. Тик. Ой, какая вообще спелая. О. О. Я люблю вас. Ну что еще сказать? Вот такой. О, земляника. Вот какая красавица. Ага. Так, нам надо осторожненько. Так. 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 Вообще спелая. О. О. Я люблю вас. Ну что еще сказать?